После исполнения песни мы расколдовались, поймали тролля и наказали его. День Святого Валентина освобожден. Ну что ж, дорогие мои, пока Данила осваивает наш всемогущий большой пейджер, я хочу сказать вам, что? Я хочу сказать вам до свидания, дорогие мои. Еще раз поздравить вас с этим светлым праздником. Ведь в нашей жизни так мало осталось праздников, так мало осталось светлых дней. Так давайте хоть в этот день будем любить друг друга. Будем более терпимы друг другу. Ну и попытаемся быть счастливыми и радостными. Ну, до вторника. До вторника. Все, спасибо большое.